столица осталась без горячей воды. Из-за долгов за газ отключили самую большую теплоцентраль Украины. Киевская шестая ТЭЦ обеспечивала теплом более трех тысяч объектов. Кто не платил за коммунальные услуги и когда в дома киевлян вернется горячая вода, расскажет Виктория Потапова больницы, детские сады и более двух тысяч домов. Без горячей воды остались четыре жилых массива столицы. Все из-за долгов государства и потребителей. Причем пострадали даже те, кто платил исправно. Без горячей воды и жители Оболонского района столицы. Нема горячей воды. Ну, по-моему, за вчерашнего дня. Почему отключили воду, Анна Антонюк не знает. Долгов у нее не было. Я особисто плачу. Это неправильно. но что мы сделаем? Соседи-пенсионерки тоже недоумевают. Говорят, всегда платят і за тепло і за воду вовремя. Ні, то у нас долгов. Ми платимо все справно. Новукртрансгазі об'ясняють, шестую ТЕЦ ключили іменно і за долгов Києва Нерга із за ніуплат абонентів вовремя не расплатилась за поставлений газ. Зменшення тиску газу на ТЕЦ 5 та ТЕЦ 6 які належать пад «Києвенерго», є результатом систематичних неплатежів за послугу транспортування газу пад Укртрансгаз із сообщення прес-служби Пао Укртрансгаз. Еще более 4 миллиардов гривен Киевэнерго задолжала за потребленное топливо. Об этом заявили в Нефтегазе. Но в Киевэнерго с этой цифрой не согласны. Мол, им прибавили к сумме еще штраф за прошлые долги. Хотя по закону о реструктуризации долгов ЖКХ эту пеню нужно было списать. Разница между заборгованностью Киевэнерго и про яку каже Нафтогаз, есть саме на санкции. По подсчетам Киевэнерго, они должны нефтегазу на миллиард гривен меньше. 3 миллиарда. А Укртранс газу 370 миллионов. Треть этой суммы – компенсация государства за льготы, субсидии и разницу в тарифах. Но правительство пока так и не заплатило Киевэнерго. Из-за этого сегодняшние проблемы с отключением ТЭЦ. К решению вопроса уже подключились чиновники. Міський голова с листом звернувся до премьер-министра ввести мораторий по відключенню газопостачання на период, пока все розрахунки між субъектами не будут проведены. В Киеве администрации говорят, Минфин пообещал перечислить деньги за субсидии в июне. Тем временем Киевэнерго пытаются найти общее решение с транспортировщиками топлива и нефтегазом. Ведь шестую ТЭЦ полностью остановили впервые. Угроза срыва подготовки к сезону по самой крупной станции Украины ТЭЦ-6 огромный Вопрос газоснабжения шестой тест. завтра обсудят в Кабмине. Если мораторий на отключение топлива введут, горячая вода в домах киевлян вернется уже через несколько дней. Виктория Потапова, Дмитрий Гончаров и Константин Саринок. Сегодня канал Украина.